Всем привет! С вами Марьяна Володина с острова Бали, с берега Индийского океана, с земли, где всегда тепло, светло, радостно, где ты уже на месте, где ты уже дома. И сегодня я хотела бы поговорить о том, как нам исцелить все свои внутренние установки на тему «я должен» или «я должна». Общество воспитывало нас таким образом, что нам давали очень много правил, какими мы должны быть, как мы должны жить, чего мы должны достигать, чему учиться. Очень много правил было у нас заложено. Какие-то пошли нам на пользу, а какие-то стали кандалами. И они висят у нас внутри, и вот это долженствование остается висеть. Я должен. Я должен быть хорошим сыном, хорошей дочерью. Я должна быть хорошей мамой, должен быть хорошим отцом. Я должен быть хорошим мужем, зарабатывать много денег. Я должен быть лучшим специалистом, чем я есть сегодня. Все эти должен какой-то частью ведут нас к самосовершенствованию, к тому, что мы развиваемся, становимся лучше. Но как энерготерапевт я знаю, как это влияет на энергетическую структуру человека и на его психику. Эти обязательства, они очень сильно энергетически давят на человека. Они лишают его радости, лишают свободы творчества. Что же можно с этим сделать? Да, любые наши установки мы можем пересмотреть. И мне очень нравится такой способ работы с установкой «я должен» или «я должна». Сейчас закройте глаза и посмотрите внутри вас, сколько находится «я должен». Я должен это, я должна это. Посмотрите, какие у ваши внутренние программки уже заложены. Что я должна быть, делать, какой я должна быть, что я должна делать в обществе, чего достигать, как я должна вести себя по отношению к родителям, к партнеру, к детям. Сколько я должна зарабатывать денег, каким я должна быть специалистом, чтобы чувствовать себя гармонично. Просмотрите внутри себя все свои «я должна». Когда будет время, выпишите это на бумажку, зафиксируйте все свои внутренние установки «я должна». И как мы можем более гармонично выйти из этого, чтобы не нести эти кандалы «я должна», а начать творить свою жизнь более счастливо. Все, что вы выпишете «я должна», замените «я должна» на «я могу». Я могу быть хорошим отцом, хорошей матерью, хорошим сыном или дочерью. Я могу быть хорошим мужем или хорошей женой. Я могу зарабатывать больше денег. Я могу быть более хорошим специалистом в своем деле. Я могу позволить себе почувствовать, чего я хочу на самом деле. Я могу себе позволить почувствовать, чего же я на самом деле хочу для того, чтобы я был счастливым. Я могу все. Я могу творить. Или могу страдать. Я могу быть счастливым или продолжать оставаться в жертве. Я могу быть здоровым или тащить за собой болезни из прошлого в будущее. Остановитесь сейчас на мгновение и почувствуйте, что из прошлого прямо сейчас вы тащите в свое будущее. Какие установки, какие программы, какие планы, какие ожидания, какие мечты, какие потребности. И отсортируйте, пожалуйста, прямо сейчас, что вам действительно нужно тащить с собой из прошлого в будущее, а что достойно того, чтобы быть оставленным где-то там. Оставьте позади все обиды, все страхи, ограничения, чувство вины, все, что мешает вам быть счастливым прямо сейчас. Оставьте это в своем прошлом. И напишите «я могу» быть счастливым, успешным, здоровым, богатым, веселым,
нужным, и я могу быть любимым. Прекрасного всем дня, замечательного настроения. С вами была Марианна Володина.